Поехали мы кататься. В лесу очень тихо, ветра нету. Девчонки впереди едут. Красиво так, такие шапки снега. Тишина. Сейчас первая остановка будет Птичник. Первая остановка называется Птичник. Здесь несколько домиков. Таких вот. Там еще два. А вот еще маленькие, кстати. Птичник. Пшено, блин, семечек не взял. Еще тоже. И вот информация про птиц. Чем можно кормить, какие птицы здесь. Все, едем дальше. Сейчас у нас будет перекресток, а потом лисья тропа. Привет. Салям алейкум, дядя. Нам вот туда. Следующая обстановка. Это развилка. А мне баночку можно? Туда на болото. Туда назад нам. Туда. Вот сейчас мы поедем, там будет лисья тропа. А это наш знакомый. Да, там дом домовой Дядя стоит. Леша. Туда на наволоке. На кольцо Вензаловское. Поехали дальше. Вот начинается лисья тропа. Записываешь? Да. Вот. Такие лисички будут нам по всему пути сейчас попадаться. Вон там еще одна. Туда вперед. Тут такой молодой ельничек. Вижня. И вот они, красавицы, сидят. Вот еще одна лисичка. Вот Танюха у нас. Еще одна под деревом. Еще одна. Сейчас выйдем, будет очень такое красивое местечко. Этот густой лес кончится. И будут такие молоденькие сосенки. Блин, они растут прямо на глазах. Мы уж не первый год сюда ездим. Они уже, наверное, не такие маленькие. Еще одна. С ними фоткаются постоянно, с этими лисами. Мороз воевода дозором обходит владения свои. Вообще как в сказках. Такие шапки. Вот эти сосны. Они уже вообще, они выше меня ростом уже. Хотя, когда мы начинали сюда ездить, они были прямо вот маленькие. У меня даже видос есть, не помню какого года. Они прямо, ну, метр, наверное, от земли были. Это целый лес. Просто лес. И так много. Пипец. Даже не верится. Так быстро растут. И время так быстро летит.
Иногда хочется просто вот так встать, остановиться и послушать тишину. Где-то далеко город гудит. И птички там где-то в лесу чирикают. Кто-то сзади едет. Любаха. Так здорово. Ага. Я так согрелась.